Здорово, танкисты! Всем привет! С вами Серега, с вами Индомит. Сегодня у нас очередной обзор танков нашей любимой игры World of Tanks. Сегодня у нас на обзоре польский тяжелый танк 8 уровня, прям тачка, вот, с центральным расположением башни. Полноценный гайд, обзор по этой машине сегодня. И пойдем смотреть бронирование, тем более, что на этой машине есть на что посмотреть. Погнали! Итак, наш 50 ТП прототип коллижной модель. Погнали. НЛД 110, в приведенке 160 в среднем. Дальше у нас ВЛД на манер щучьего носа. Вот, смотрите, почти 400. Здесь почти 400. Вверху вот единственное поменьше 300, 315, но все равно дофига. Вот люк мехвода, нифига себе люк мехвода, 245, 247. Вот есть еще у нас такая планочка под башней корпуса. Вот. Здесь у нас 236, так, чуть правильно поставим вот так, 232, 236, 232. Ну вот это самая, наверное, ослабленная часть корпуса. Вот. Касаемо теперь башни. Маска орудия у нас 520, 240 кругляк. Вот есть вот этот тонкий кругляк вокруг ствола 119. И да, сюда иногда можно забрасывать. Дырочка-то есть. Вот еще кругляк ближе к стволу 800. Вот это броня. Дальше 300, 278, 400, 330, 500, 600. Короче, тут нигде. Вот везде какие-то сумасшедшие. Рикошет система пишет. Короче, здесь много групп брони, все скошено. Башня невероятно крепкая. Вот. Рикошеты, либо просто не пробитие. Лючок 153. Боковое бронирование с экранами в сумме вот здесь дает 120, вверху 90. Танкует от борта просто. Король танкования от борта. А учитывая, что у нас еще центральное расположение башни, реально очень удобно играть на городских картах. И не показывать щучий нос, да, врагу. Хотя здесь тоже такие углы приведенных брони наклону, что рикошет попробуй пробить. Только вот эту часть, но вы в жизни ее не увидите. Он вам ее не подставит, потому что башня-то по центру. Спереди только НЛД слабый и люк. Все остальное просто невероятная броня. Девятки-то и десятки таким ВЛД похвастать не мог. Просто невероятная броня у танка. Так, с броней разобрались, просто исключительная броня. Давайте смотреть орудие. По пушечке что у нас? А по пушечке у нас 122 миллиметра. Альфа 440, прям ну супер альфа. Это вам даже не 390. 218 пробитие на основном снаряде, 245 на голде. Пушка не заряжается, да, 14 секунд на стойке, но это расплата за повышенную альфу, я считаю. Вот, ДПМ 1860, точность стандартная, как на всех тяжелых танках, по сути, 0,4, сведение, вот единственное свойство немножко долговато, как по мне, 3 секунды. По полевой модернизации, во втором блоке вездеходную ходовую, притирку к наведения, в пятом звукоизоляцию, второй слот берете на подвижность. По оборудованию. Всегда сюда ставите досол, турбину. И дальше уже можете поставить закалку, ну тяжелый танк. Но я считаю, вообще это самая правильная сборка. Ну сюда можно поставить, не знаю, и вентиль, если вам вдруг захочется, и УМП. Ну и, конечно же, напрашивается на 122 миллиметра это стаб. То есть стаб, турбина, досол. Стаб, закалка, досол. То есть досол всегда, а вот турбину можете убрать. Но танк медленный, без турбины вам будет на нем играть непривычно и некомфортно. Вот. По снарядам основной у нас ББХ летит косарь, голда подкол летит 1250. Комфортная скорость полета снаряда. Вот, по снаряжению ремка, аптечка, огнетушитель, желательно автоматический, 4 члена экипажа. Перки вы сейчас видите перед собой на экране. По УВН у нас все хорошо, минус 10, а мы помним бронирование, да, ВЛД и башни. Так что вам это на картах каких-то холмистых, где нужно играть вот УВН, очень сильно поможет. Вот, по ХП с закалочкой у нас 1700,
По мобильности, вот с турбиной, 40 вперед, 17 назад, почти 16 лошадиных, и на удельная мощность на тонну, да, 397 метров обзор. По плюсу и минусу танка. Танк, в принципе, назвать маленьким нельзя, но он какой-то вот приплюснутый, низкий. По подвижности минус, по обзору стандарт ни плюс, ни минус. Вот, по пушке плюс, УВН есть, хорошая скорость полета снаряда есть, нормальное бронепробитие есть. Есть все. Единственное, омрачает немножко две вещи. Это время сведения орудия, да, вот, и время заряжания орудия. Но у вас повышенная альфа. Бронирование просто чумовая, это плюс. Тут даже говорить даже нечего. По броне это, ну, просто на 8 уровне, наверное, один из лучших танков. Ну, просто на 100%. Что башня, что корпус. Вот. Танк создан для боевых действий в городских условиях, где можно встать от борта, а мы помним бортовую броню, да, и у вас центральное расположение башни позволяет более эффективно играть от борта, где-то из-за стены. Вот, ладно, все это полемика, предлагаю уже отправляться в бой, пощупаем, посмотрим, что такое 50 ТП прототип. Погнали. Так, у нас обзор боем 50 ТП прототип. Тяжелый танк 8 левела. Прям танчик польский. Едем направо, тяжем. Блин, у них 705 объект, господи. Чем его пробивать, не знаю. Е75 тоже, такое. Итальянцы. Все, 705 уехал. Мешать не будет. Гаденыша.
уничтожим. Так, ну 2К дали. Просто в лютом поту. Делаем потный поджим, ща в ангар поедем. Посветить бы еще. Вот так вот после девяток. Здрасте. Вот тебе, родной. Гаденыш, а? Ну, ребята, не стыдных 2800 на стрела в бою против девяток. Да, 705-го мы убили. Не знаю, чем закончится бой. Чем же хорош либо плох 50 ТП. Самое первое и самое главное, чему мне нравится, если мне хочется в городе активно поиграть, пострелять. Центральное расположение башни, толстые борта. Танковать от борта на 50 очень приятно. Вот, крепкая башня по сути. Вот, да и корпус ничего такой, как для восьмерки тяжа. Вот. Приятная машина. По подвижности, конечно, туговатый. Говорить тут даже нечего. Вот. Но у него есть много других плюсов. Вот. Победа тут, я думаю, будет. Да. Однозначно победа за нами. Основное все-таки отличие 50 ТП прототип — это центральное расположение башки. Вот. И какие-никакие УВН у него есть. Это вам не прям совок. Чар Футур врывается на барабане. Прицел взял и пенетрирует. Так, что-то плохо у него пенетрация выходит. Все. Зажимают СТАшечку. Готов. Вот, как по мне, 50 ТП прототип очень комфортный тяжелый танк, и на нем прям можно делать дела. То есть борт держит и девятки спокойно, и даже некоторые десятки выдерживает. Так что можно нагибать. Пробития не хватает, чтобы воевать с девятками, десятками. Прям, да. Надо голды побольше с собой возить. Не то, что я там 6 снарядиков. Вот, ну, танк-то для меня чисто для фарма. Вот, поэтому вот так.
Где мы тут? О, мы еще и второе место заняли. Да. 2800. Заблокировали 1400. 803 на свет. Ассист, да? На свет это? Урон нанесет с вашей помощью. Ну, просто ассист назовем. Ну и нормально. 3600 суммы. Нормально. Начислили 171, 127 чистыми, потому что стреляли голдой. Ну извините, бойсов с девяточками. Еще такие монстры типа 705-го. Вот. Так что, ребята, танку я ставлю твердую четверку по пятибалльной системе. Фармить на нем одно удовольствие. Реально неплохая машина. Вот, у кого уже есть в ангаре 50 ТП прототип, пишите комментарии под видео, как вам машина в целом. Для тех ребят, которые только подумывают о приобретении данной машины. Вот. По-моему, сейчас же его нет, да, за голду? По-моему, нет. Не помню. Вот. Ставьте лайкос, подписывайтесь на канал, а я вам говорю, до скорых встреч. Пока. Поддержи брата-танкиста лайком под этим видео, подпиской на канал, ну и, конечно, прожми колокольчик, чтобы быть в курсе всех новых стримов и самых последних обзоров по нашей любимой игре.